Никто не ожидал, что вечер развернется именно так. Долгожданный концерт незаметно превратился в событие, которое вышло далеко за пределы площадки, застав врасплох поклонников, артистов и всю индустрию. Вечер начался с высокого уровня предвкушения. Концерт Brown Night Soul Soul Triplet в Gachak Sky Dome стал первым сольным концертом группы за 6 лет, редкое возвращение, билеты на которые были распроданы с невероятной скоростью. Купол был заполнен давними поклонниками Aram B, музыкантами и фанатами, которые понимали значимость этого вечера. Репутация Brown Night Soul как группы, демонстрирующей вокальное мастерство и эмоциональную глубину, сделала это событие одним из самых ожидаемых концертов года. Все, казалось, шло по плану. Затем произошло нечто неожиданное. Тихо сидя на VIP-балконе, почти сливаясь с тенями, Ким Тэ-хён, также известный как Ви из BTS, был замечен зрителями. Не было ни объявления, ни прожектора, ни прерывания выступления. Однако само его присутствие незаметно изменило атмосферу внутри купола. Ви приехал не как знаменитость. Он приехал не для выступления. Он приехал как поклонник, человек, который давно восхищается проникновенным Aram B звучанием Brown Night Soul. Для многих посетителей это осознание пришло постепенно. Несколько голов повернулись к балкону. Шепот разнесся по соседним местам. Телефоны осторожно, почти с опаской, поднимались вверх. Через несколько минут тихое открытие переросло в общее недоверие. Концерт Brown Night Soul уже стал историческим событием. Трио почитается за слаженные гармонии, сдержанные эмоции и редкие живые выступления. Редкость события усиливала каждый момент. Ви, казалось, стремился оставаться незаметным. Одетый в темную одежду и в солнцезащитных очках, он спокойно сидел, наблюдая за сценой, не привлекая к себе внимания. Но такое присутствие трудно скрыть. Как только новость распространилась внутри зала, социальные сети отреагировали мгновенно. Сообщения, подтверждающие присутствие Ви, появились в считанные минуты и быстро распространились по платформам. Поклонники в сети стали называть этот момент неожиданным подарком. Концерт внезапно стал восприниматься как тихий исторический момент. Атмосфера внутри купола незаметно изменилась. Зрители поглядывали на балкон между песнями, понимая, что делят пространство с артистом, глубоко связанным с исполняемой музыкой. Момент достиг нового уровня, когда Brown Night Soul поприветствовали Ви со сцены. Приветствие было теплым и сдержанным. Никто не пытался нарушить ход концерта, но реакция толпы была мгновенной, купол наполнился аплодисментами. Участники даже обменялись легкой шуткой, игриво называя младшего айдола Санбэнем, мягко переворачивая традиционную иерархию и вызывая смех у публики. Юмор был осмысленным. Он признавал глобальное влияние BTS, сохраняя при этом скромность и теплоту, которые определяют идентичность Brown Night Soul как музыкантов. Еще одно замечание привлекло внимание, когда группа упомянула, что угостила Ви едой. Хотя это и выглядело непринужденно, поклонники восприняли это как искренний жест уважения, а не как формальность, свойственную знаменитостям. Для давних поклонников этот момент был символичным. Известно, что Ви исполнял песни Brown Night Soul с самого начала своей карьеры, часто называя их своими источниками вдохновения. То, что его признали вживую артисты, сформировавшие его музыкальный вкус, стало тихим завершением круга. В последние годы сольная работа Ви все больше отражает влияние Aram B и Саула, естественно вписываясь в традиции, которые представляет Brown Night Soul. Его присутствие на концерте укрепило идею о том, что это музыкальное направление не просто тренд, а подлинное продолжение его идентичности. Сообщается, что Ви присутствовал на концерте с близкими друзьями, что усилило ощущение личного, а не профессионального характера вечера. Для зрителей эта деталь сделала момент еще более человечным. Это было не выступление в рамках индустрии, а просто артист, наслаждающийся музыкой в кругу коллег. Между тем, сам концерт продолжил демонстрировать сильные стороны Brown Night Soul, точные гармонии, зрелые эмоции и дисциплинированный вокальный контроль.
Музыкальные критики позже отметили, что увидеть такое выступление вживую было бы особенно значимо для такого человека, как Ви, известного своим вниманием к вокальным нюансам. В онлайн-дискуссиях удивление быстро сменилось восхищением. Фанаты говорили о взаимном уважении, художественной преемственности и важности поддержки старшими музыкантами со стороны айдолов. Некоторые предполагали о будущих коллаборациях, хотя никаких официальных заявлений сделано не было. Другие рассматривали этот момент как символический мост между поколениями корейской музыки. Однако больше всего поразило не догадки, а искренность. Ви присутствовал как слушатель. Браун Найт Сол признали его коллегой-музыкантом. Публика стала свидетелем естественного взаимного уважения. Внутри огромного купола концерт ощущался величественно, но именно тонкие моменты, взгляды в сторону балкона, аплодисменты во время выкриков, общий смех сделали этот вечер незабываемым. Для многих поклонников этот опыт стал напоминанием о том, почему музыка важна не только в чартах и на сцене. Ви часто говорил о том, что умение слушать – неотъемлемая часть искусства. Его присутствие в тот вечер отражало эту философию в действии. Даже на пике мировой славы он предпочел спокойно сидеть и впитывать музыку, которая его вдохновляла. К концу вечера этот концерт Soul Triplet стал чем-то большим, чем просто выступлением. Он стал моментом единения. Никакой рекламы, никакого зрелища, никакого выступления с балкона, просто артист, возвращающийся к своим корням, и концерт, который стал историей просто благодаря тому, что его увидели. История не закончилась, когда погас свет и затихли последние аплодисменты. Долго после того, как зрители покинули зал, этот момент продолжал распространяться, передаваясь через посты, размышления и тихие разговоры в интернете. Фанаты, присутствовавшие на концерте, начали делиться личными воспоминаниями о том, каково это осознать посреди выступления, что они дышат одним воздухом с артистом, которым восхищаются не только за славу, но и за искренность в музыке. Многие описывали это чувство как сюрреалистическое, а не хаотичное. Тон онлайн-дискуссий менялся с течением времени. Первоначальный шок сменился более глубоким восхищением, и фанаты подчеркивали, как редко можно увидеть, чтобы мировая звезда предпочла анонимность вниманию в такой публичной обстановке. Музыкальные критики также высказались, рассматривая этот момент как пример художественной скромности. В индустрии, где важна видимость, решение остаться сидеть и молчать само по себе воспринималось как мощь. Для молодых поклонников этот момент стал знакомством с наследием Браун Найт Сол. Сообщается, что количество прослушиваний каталога группы увеличилось по мере того, как любопытство выходило за пределы концертного зала. Наблюдатели в индустрии описывали это событие как тихое сближение поколений, не передачу эстафеты, а признание общих ценностей, существовавших на протяжении времени. Сам концерт приобрел новое значение. Уже ставшее знаковым выступление запомнилось как вечер, когда восхищение перешло границу между сценой и публикой. По мере распространения истории, она отличалась от типичных вирусных моментов. Не было ни споров, ни зрелища, ни искусственно созданного сюжета, только подлинность. В конце концов, запомнилось не удивление от того, кто присутствовал, а смысл его присутствия. Напоминание о том, что иногда самые сильные моменты в музыке происходят не под светом прожекторов, а тихо среди тех, кто приходит просто послушать. Этот момент также изменил восприятие поклонниками присутствия знаменитостей. Вместо зрелища он подчеркнул сдержанность. Вместо выступления он подчеркнул намерение. Это тихое присутствие стало уроком того, как влияние может существовать без перерыва. Для Браун Найт Сол этот вечер приобрел дополнительный смысл. Их музыка, уже прославившаяся своей глубиной и долговечностью, продолжала вдохновлять артистов разных поколений, укрепляя их место в музыкальной истории Кореи. Для зрителей это событие стало чем-то личным, не просто концертом, а общим воспоминанием об уважении, смирении и невысказанной связи между музыкантами и слушателями. По мере того, как эта история остается в памяти, она доказывает, что самые незабываемые моменты часто бывают незапланированными. Спасибо за просмотр и до новых встреч!